Пик. Ну. Прикидываешься мертвым. Подними его еще. Пусть привыкает, пусть стоит. Что? Пика. Ну стой. Он кому-то сознание теряет. Вика, мальчик. Ну гулять же хотите, мелкий. Сломали кота. Пика. Фигулечка, солнышко. Не падайте, пожалуйста. Котеночек. Ну давай. О, уже шаги сделал. Пик, давай. Он Держи не равновесие. падает, он не падает уже целых 10 секунд. Держи равновесие, Пик. Он завис, короче. Он хочет упасть.